тех, кто уже не придет никогда. Помните, не плачьте, в горле сдержите стоны, горькие стоны. Памяти павших будьте достойны, вечно достойны. Киевская. Баллада о матери. 41-й. Год потери страха. Заревом кровавым пламенел. Двух парней в растерзанных рубахах выводили утром на расстрел. Первым шел постарше, темно-русый. Все при нем, и силушка, и стать. А за ним второй пацан безусый, слишком юный, чтобы умирать. Ну а сзади, еле поспевая, семенила старенькая мать, о пощаде немца умоляя. «Най!» — твердил он важно, — «расстреляй!» «Нет!» — она просила, — «пожалейте, отмените казнь моих детей, а взамен меня убейте, ну в живых оставьте сыновей!» И ответил офицер личинно: «Ладно, матка, одного спасает, а другого расстреляем сына. Кто тебе милее? Выбирай!» Как смертельной этой круговерти ей сберечь кого-нибудь суметь? Если первенца спасет от смерти, то последуешь обречен на смерть. Зарыдала мать, запричитала, вглядываясь в лица сыновей, будто бы и вправду выбирала, кто роднее, кто дороже ей. Взгляд туда-сюда переводила: «О, не пожалеешь и врагу!» Мук таких. Сынов перекрестила и призналась фрицу: «Не могу». Ну а тот стоял непробиваем, с наслаждением нюхая цветы. «Помни, одного мы убиваем, а другого убиваешь ты». Старший, виновато улыбаясь, младшего к груди своей прижал. «Брат, спасайся, ну а я останусь. Я пожил, а ты не начинал». Отозвался младший: «Нет, братишка, ты спасайся, что тут выбирать? У тебя жена и ребятишки. Я не жил, не стоит начинать». Тут учтиво немец молвил: «Бить-то!» Отодвинул плачущую мать, отошел подальше деловито и махнул перчаткой: «Расстреляй!» Ахнули два выстрела, и птицы разлетелись дробно в небеса. Мать разжала мокрые ресницы, на детей глядит во все глаза. А они, обнявшись, как и прежде, спят свинцовым беспробудным сном. Две кровинки, две ее надежды, два крыла, пошедшие на сон. Мать безмолвно сердцем каменеет: «Уж не жить, сыночкам, не цвести!» «Дура, матка!» — поучает немец, «одного могла бы хоть спасти». А она, баюкая их тихо, вытирала с губ сыновьих кровь. Вот такой, убийственно великой, может быть у матери любовь. Роберт Рождественский. Баллада о красках. Был он рыжим, как из рыжиков рагу, рыжим, словно апельсины на снегу. Мать шутила, мать веселая была: «Я от солнышка сыночка родила». А другой был черным, черным ее, черным, будто обгоревшее смолье. Хохотала над расспросами она, говорила: слишком ночь была черна. В 41-м, 40-памятном году прокричали репродукторы беду. Оба сына, оба двое, соль земли, поклонились маме в пояс и ушли. Довелось в бою почуять молодым рыжий бешеный огонь и черный дым, злую зелень застоявшихся полей, серый цвет прифронтовых госпиталей. Оба сына, оба двое, два крыла, воевали до победы, мать ждала. Не гневила, не кляла она судьбу, похоронка обошла ее избу. Повезло ей, привалило счастье вдруг, повезло одной на 3 села вокруг. Повезло ей, повезло ей, повезло, оба сына воротились в село. Оба сына, оба двое, плоть и стать,
Золотистых орденов не сосчитать. Сыновья сидят редком, к плечу плечо. Ноги целы, руки целы, что еще? Пьют зеленое вино, как повелось. У обоих изменился цвет волос. Стали волосы смертельной белизны. Видно, много белой краски у войны. Юлия Друнина, Зинка. Мы легли у разбитой ели, ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее на продрогшей сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашней и дымом, за порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше. Шли без митингов и знамен. В окружение попал под доржи наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы со славой хотели жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские хаты пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашней и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтобы она тебя не ждала. Маргарита Алигер. Отрывок из поэмы «Зори». Как морозно, как светла дорога, утренняя, как твоя судьба. Поскорее. Нет, еще немного. Нет, еще не скоро. От порога, тропинки до того столба. Надо ведь еще дойти до туда. Этот длинный путь еще прожить. Может ведь еще случится чудо. Тихо я читала. Может быть, жить, потом не жить. Что это значит? Видеть день, потом не видеть дня. Это как? Почему старуха плачет? Кто ее обидел? Жаль меня? Почему и жаль меня? Не будет ни земли, ни боли, слово «жить». Будет свет и снег, и эти люди, будет все как есть. Не может быть! Если мимо виселицы прямо, все идти к востоку. Там Москва. Если очень громко крикнуть «Мама!», люди смотрят. Есть еще слова. Граждане, не стойте, не смотрите! Я живая, голос мой звучит. Убивайте их, травите, жгите. Я умру, но правда победит. Родина! Слова звучат, как будто это вовсе не в последний раз. Всех не перевешать, много нас, миллионы нас. Еще минута, удар на отмышь между глаз. Лучше бы скорей, пускай уж сразу, чтобы больше не коснулся враг. И уже без всякого приказа делает она последний шаг. Шаг на ящик, к смерти и вперед. Вокруг тебя немецкие солдаты, русская деревня, твой народ. Вот оно. Морозно, снежно, мглисто, розовые дымы, свет дорог.
Тупой сапог фашиста выбивает ящик из-под ног. Жги меня, страдание чужое, стань родною мукою моей. Мне хотелось написать о Зое, чтобы задохнуться вместе с ней. Мне хотелось написать про Зою, чтобы Зоя начала дышать, чтобы стала каменной и злою русская прославленная мать, чтобы она не просто погрустила, уронив слезинку на ладонь. Ненависть не слово, это сила, бьющая безошибочно огонь. Чтобы эта девочка чужая стала дочкой тысяч матерей. Помните о Зое, провожая путь к победе собственных детей. Мне хотелось написать о Зое так, чтоб только той, которая прочтет, показалось, тропкой снеговую в тыл врага сама она идет. Под шинелью спрятаны гранаты. Ей дано задание, все всерьез. Может быть, немецкие солдаты ей готовят пытку и допрос, чтобы она у совести спросила, сможет ли, и поняла, смогу. Зоя о пощаде не просила. Ненависть не слово, это сила, гордость и презрение к врагу. Ты, который стал на поле чести, русский воин, пожалей о ней, как о невесте, как о той, которую любил, и не просто смутную слезою. Пусть затмится твой солдатский взгляд. Мне хотелось написать про Зою так, чтоб ты не знал пути назад. Потому что вся ее отвага, устремленный в будущее взгляд, шаг к победе. Может быть, полшага, но вперед, вперед, а не назад. Шаг к победе — это очень много. Оглянись, подумай в свой черед и ответь обдуманно и строго, сделал ли ты этот шаг вперед. Близкие, товарищи, соседи, все, кого проверила война. Если б каждый сделал этот шаг к победе, как бы к нам приблизилась она? Нет пути назад. Вставай грозою. Что бы ты ни делал, ты в бою. Мне хотелось написать про Зою, будто бы про родину свою. Вся в цветах, обрызганных росою, в ярких бликах утренних лучей. Мне хотелось написать про Зою так, чтоб задохнуться вместе с ней. Но когда в петле ты задыхалась, я веревку с горла сорвала. Может, я затем жива осталась, чтоб ты в стихах не умерла. Муса Джалиль. Варварство. Они с детьми погнали матерей, и яму рыть заставили, а сами они стояли, кучка дикарей, и хриплыми смеялись волосами. У края бездна выстроили в ряд бессильных женщин, узеньких ребят. Пришел хмельной майор и медными глазами окинул обреченно. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда, вовеки. Я видел, плакали, как дети, реки, и в ярости рыдала мать-земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучу вышел на поля. Последний раз детей поцеловала. Последний раз шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумен. Гневно бушевала его листва, заглушалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг. Прижались к матерям, целяя за подолы. И выстрелил, раздался резкий звук. Прервав проклятие, что вырвалось у женщины одной, ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья. Еще не старой женщине. Она смотрела ужаса полна, как не лишиться ей рассудка.
все понял. Понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня. Не надо умирать. Он плачет, как лист держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже. Нагнулась, подняла двумя руками мать. Прижала к сердцу против дула прямо. Я, мама, жить хочу. Не надо, мама. Пусти меня. Пусти. Чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок. И страшен плач, и голос звонок. И в сердце он вонзается, как нож. Не бойся, мальчик мой. Сейчас вздохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. И он закрыл глаза, и залила кровь, в шее ленты красной обвиваясь. 2 жизни на земь падают, сливаясь. 2 жизни и 1 любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. Сколько слез, горячих и горючих. Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет цвела для нас. Но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними великой победы знамя. О мой, его земли кровавыми слезами, и пусть его лучи пронзят, пусть уничтожит беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей. Константин Михайлович Симонов. Ты помнишь, Алеша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как ринки несли нам усталые женщины, прижав, как детей от дождя их груди, как слезы они вытирали украдкую, и вслед нам шептали: «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как сталь повелось на Великой Руси. Слезами измеренной чаще, чем верстами, шел тракт по пригоркам, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждую русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся за в Бога неверующих внуков своих. Не зная, как ты, а меня из деревенскую, дорожной тоской от села до села, за вдовьей слезою и с песню женскую впервые война на прощелках свела. Владимир Высоцкий. На братских могилах. На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. К ним кто-то приносит букеты цветов и вечный огонь зажигает. Здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы. Все судьбы в единую слиты. А в вечном огне видишь вспыхнувший танк, горящие русские хаты, горящий Смоленск и горящий Рейхстаг, горящее сердце солдата. У братских могил нет заплаканных вдов. Сюда ходят люди покрепче. На братских могилах не ставят крестов. Но разве от этого легче? Отрывок из повести «Судьба человека». Из рейса, бывало, вернешься в город. Понятно, первым делом чайную. Перехватить что-нибудь и 100 грамм выпить с остатку. К этому вредному делу, надо сказать, я пристрастился как следует. И вот, один раз вижу возле чайной этого парнишу. На другой день опять вижу. Этакий маленький оборвыш. Личико все в арбузном соку, покрытый пылью, грязный, как прах, нечесанный. А глазенки, как звездочки ночью после дождя. И до того он мне полюбился, что я уже, чудное дело, начал скучать по нему. Спешу из рейса поскорее его увидеть. Около чайной он и кормился. Кто ж что даст? На 4-й день, прямо из совхоза, груженный хлебом, подворачиваю к чайной. Парниша мой там сидит на крыльце, ножками болтает. И по всему, видать, голодный. Высунулся я в окошко, кричу ему: «Эй, Ванюша, садись скорее на машину, прокачу до элеватора, а оттуда вернемся сюда
ему говорю, что я человек бывалый и все про всех знаю. Зашел он ко мне с правой стороны, я дверцу открыл, посадил его рядом с собой. Поехали! Шустрый такой парниша! А вдруг чего-то притих, задумался и нет-нет, да и взглянет на меня из-под своих длинных, загнутых сверху ресниц, вздохнет. Такая мелкая птаха, а уже научилась вздыхать. И вон я это дело опрашиваю. Где же твой отец, Ваня? Шепчет. Погиб на фронте. А мама? Маму бомбой убила в поезде, когда мы ехали. А откуда вы ехали? Не знаю, не помню. И никого у тебя тут родных нету? Никого. Где же ты ночуешь? А где придется? Закипела тут во мне горячая слеза. И я решил, не бывать тому, чтобы нам порознь пропадать. Возьму его к себе в дети. И стало у меня на душе так легко, как-то светло. Наклонился я к нему. Тихонько говорю: Ваня, а ты знаешь, кто я такой? Он как спросил, так и выдохнул. Кто? Я ему и говорю так же тихо: я твой отец. Боже мой, что тут произошло? Кинулся он ко мне на шею, целует в щеки, в губы, в лоб, а сам-то как свиристель, так звонко и тоненько кричит, что даже в кабинке глушно стало. Папка, родненький, я знал, что ты меня найдешь, все равно найдешь. Я так долго ждал, когда ты меня найдешь. Прижался ко мне и весь дрожит, будто травинка под ветром, а у меня в глазах туман и тоже всего дрожь берет, и руки трясутся. Как я тогда руль не упустил? Диву можно даться, но в кювет все же нечаянно съехал. Заглушил мотор, пока туман в глазах не пройдет. Побоялся ехать, вдруг на кого наскочу. Постоял я так минут 5, а сынок мой все же жмется ко мне изо всех силенок, молчит, вздрагивает. Обнял я его правой рукой, потихоньку прижал к себе, а левой развернул машину. Поехал обратно на свою квартиру. Какой уж мне элеватор, тогда мне и до не элеватора было. Юлия Друмина. Поклон ветерану. Сердце словно опалило седина в висках. Прошлое рукой уплыло, но душа в слезах. В бой за родину солдаты шли за шагом в шаг, верили в победу свято, не сломил их враг. Стон стоял по всей России, голод, пытки, страх. Смерть косой людей косила в селах, городах. Отступали в 41-м с ужасом в груди. Автоматы, танки, где вы? С чем же в бой идти? Погибали в мясорубке, фрисы шли стеной. Но не знали немцы русских, ждал их страшный бой. За березы и пригорки, за родимый дом, за Кавказ, Кубань и Волгу, за Великий Дон. Всем солдатам воевавшим низкий наш поклон, а солдатам, в битве павшим, колокольный звон.